На бойце килларовый бронежилет, с воротником киларовым, наплечники, с разгрузочной системой на самом бронежилете. Бронежилет имеет боковые пластины металлокерамические и остальные пластины, грудная и спина. Также на нем в данный момент тактический пояс, если приподнять его. Тактический пояс, на котором вешаются боеприпасы, аптечка там сзади. Дальше э, сумка для боеприпасов с карманами, под гранаты, под рожки. И сюда очень много еще можно набросать патронов. С этой стороны сумка для противогаза. Противогаз. Тактический рюкзак. Для рейдов. Ну, тут 40 литров ориентировочка. Для чего он? Что туда? Для сухпая, для боеприпасов, для средств медицинской помощи первой необходимости. И, ну, что с собой можно взять в ритм? На сутки. на. что скажем о спальника Карематы сверху или да, сцепляются сбоку? Спальники, карематы, для этого есть другой рюкзак побольше, это все как где-то да, оставляется, мы, мы, и, да. не беру можно взять прицепить сбоку, это не есть проблема, сцепляется сюда спальник, сюда сцепляется каремат, можно прицепить палатку, то есть это все берется с собой. Дальше кевларовая каска, защита, перегрев, придерживает. Нападание и... пистолета ПМ, пистолета ТТ и осколки. А и тактические очки для защиты глаз, и... от пыли. А, еще э, под рюкзаком у него есть гидратор фляга на 3 литра. В походном положение можно спокойно, ничего не понимая, идти. И это приобретено э, ну, в течение какого-то определенного периода одним человеком. Сумма по нынешним расценкам ориентировочная 28 тысяч. Вот это все. Гривень. Это, это все британского производства, это все у них на вооружении. К сожалению, у нас этого нет. У нас передбачено такое забезпечение объясням, что у нас Так как зветуют наши... Державные мужи, они уже все закупили, мы уже всем обеспечиваем. В боевом снаряжении? Да, да, да. Вот в 40 килограмм. так забезпечены не все, я так понимаю, бейцы наши? Так забеспечены единицы. 35-40 килограмм. Что там покупали, то есть какие-то бронежилеты, волонтерская допомога очень сильно помогает. Ну, у нас волонтеры помогают ну, конкретно каким-то подразделениям. То взяли одну, одели, Нет, вторую, одели, третью, одели кто дает деньги, кто позакупает, кто привозит. Ну, грубо говоря, еще половина полка не одета. Да, Что необходимо всего, всего? Вот, как бы, без чего жить? Ну, как бы, каска, зараза. бронежилет, разгрузка. Все остальное можно носить с собой. Как, я имею в виду фляги, там, перчатки. Життево необходимо, естественно, бронежилет. В принципе, о чем и пекувалось государство, ну и каска.